Задоволений діями своєї команди, як в захисті, так і в нападі, як і в позиційному нападі, так і швидкі атаки досить добре проходили. Ну і В таких ключових моментах сьогодні виручив воротар, я маю на увазі пенальті. Це один бік гри, інший, що стосується суддівства. Не дивлячись, що ми перемогли, ми підготуємо. Касету по першому тайму дуже багато епізодів, навіть без, без пенальті, де суддя діяв упереджено в бік нашої команди. В другому таймі ви всі бачили зовсім інше суддівство було. В першому таймі він просто був герой матчу. І дивно те, що після дискваліфікації, яку він відбув, в кінці минулого сезону там отримав. Молода людина виходить на гру і. діє не по-футбольному, скажімо так. Якщо є запитання, до нас. Ви так сказали, що в другому було волонте суддівства, так вносять корективи. Ви внесли корективи в суддівство? Ми не вносимо корективи не в перерві, не до матчу. Я можу вас в цьому запевнити. Тобто для вас, вас принципово ви перемогли все одно наголос на суддівстві і Так, я роблю наголос на упередженому суддівстві в першому таймі. маєте на увазі в другому таймі, коли суддя двічі не зафіксував порушення правил у вашому карму майданчику. На лінії штрафного була справи з порогою. Ще є питання? Ви їхали нас за перемогою? Ну. Стоять завдання. Я думаю, що люба команда, як ми, так і Буковина, ставила перед собою завдання перемогти цьому матчу. Завдання нас Прем'єр-ліга. Чи виграти по одному матчін Ну так, це, нам поставили завдання Прем'єр-ліг. Дякуємо. <звіг> команда проиграла. ответственности себя снимать не могу, потому что сами видели, не угадал я составом, с парой центральных защитников, не имеет права футболист уровня первой лиги допускать такие ошибки. Плюс где-то, сами видели, были футболисты в первом тайме, вообще подавляющее большинство, которые были просто не готовы к такой игре. Сказал он в перерыве, это не Барселона, это не Милан самое страшное то, что лидеров не было. Опять же, люди, на которых которым мы хлопаем, которые, которые нас восхищают как футболисты. Сегодня э, хотелось, чтобы я ошибся, что они показали свой уровень. Именно игры с такими командами, как ФК Львов, где надо было показывать свою, свою состоятельность как футболист. Ну что я сказал ребятам, кто устал от футбола, кто чувствует, что он не может, Подойдите к президенту, решите свои вопросы, потому что я надеюсь, я пришел сюда надолго. По-любому команда здесь будет. Команда, которая будет играть быстрый, красивый футбол. А вы сами видели в первом тайме, в Кальвове это было Феррари, Феррари, Порш. А мы ездили многие на тракторах. Поэтому, опять же, чтобы играть хороший футбол, надо быстро передвигаться по полю. Поэтому сами посмотрели, видели, что работы у нас очень много. Ну, не будем как бы говорить наших проблем. Сами видите, что у нас один человек выпадает из состава, у нас сразу большие проблемы. В этом плане тоже будем работать, потому что, опять же, фактически играем без замен, неким усиливаться, потому что сами то же самое наблюдали сегодня, игра требует каких-то кардинальных решений, изменений, ну, просто нечем, нечем, усиливать. Ну, будем воевать тем, что у нас есть, и задача не снимается. Будем играть на победы во всех матчах. Но, ну, опять же, ФК Львов подтвердила свой уровень, но единственное, что я хочу сказать, что не, не, вот нет у меня как бы объяснений тому, почему команда первый там просто испугалась противника. на загальную игру, сегодня в в Крым? Ну, опять же, возвращаясь возвращаю к тому, что, чтобы играть удачно весь турнир первой лиги и находиться на тех местах, которые мы сейчас занимаем, нужны 18 футболистов цены. То, что нам сегодня показал ФК Львов. То есть, вы сами видели мы наблюдали за этой командой, я смотрел игры, то есть у них, у них есть то, о чем нам только мы можем мечтать. Равноценные, 18 футболистов, то есть они без какой-то боязни меняют, меняют рисунок, игру усиливают, фланги, скорость. А еще раз говорю, это то, вот я могу только об этом мечтать. Ваш коллега посетил поганый арбитраж, скажутся, что... Уперечения. Уперечения, так, что вы, вы что-то скажете на эту тему, потому что не, мы, у нас и другая думка была. Да, вы не слышали? Да. Вы сказали, что там... Да. Ну, тогда так не, не было Ну, знаете, я, честно говоря, тоже человек такой, как бы, взрывной, но учитывая, что я занимаю, как бы, должность, что меня, как бы, многие люди видят это, поэтому я как бы стараюсь свои эмоции держать в себе. По поводу судейства я не имею права вам ничего сказать, потому что, чтобы что-то говорить, надо посмотреть хотя бы момент. Я тоже мог после Титана говорить там Переджина, не Переджина. То есть, когда я вижу стопроцентную картинку, я имею право сказать, был пенальти или не был. Потому я что, я вот говорил, что в Тита, то же самое в Титане очень плохо нас как бы принимали, ну, я сказал по-хамски, ну, могу добавить по-скотски. И просто я то же самое говорил коллегам из ФК Львов. Не имеет права тренер обзывать футболистов ну, словами, которыми мы запрещаем общаться. Ну, понимаете, есть какая-то культура. Не имеет права. Я же не обзываю там футболистов. Это борьба. А то, что коллеги показали показались в первом тайме там, на букву П словами. Я считаю, это вне моего понимания. Я понимаю, футбол это жесткий, жесткая борьба. Это борьба. Но поверьте мне, эмоции надо держать в себе. У вас есть, я считаю, вот у меня есть своя команда. Я имею, имею право раздевалки, я раз, говорю, что хочу. Она, это просто мое замечание по этому поводу. Вы знаете, сегодня был матч, да? Да, да. Сегодняшний матч. Что вы сказали А что я могу сказать? Это, опять же, я не говорю, это не вне Это, ну вот, мастерство. Потому что, опять же, не говорю, что это когда давлеет результат, то есть надо забить. Это, это совокупность мастерства и психологический фактор. Значит, опять же, в этом плане надо работать. Я опять же повторяюсь о том, что есть люди, которые, ну, не говорю еще раз, я хочу ошибаться в том, что это вот уровень, выше которого они просто не прыгнут. Вы сами знаете, то есть, финансовые возможности у нас определенные и не очень высокого уровня. Поэтому будем воевать только тем, что у нас есть. Это тем же людям, опять же, это еще один, второй, третий, четвертый Пятый шанс мы даем. А там уже опять же с 14 ноября заканчиваются, как получается, игры 2010, впереди 2011. То есть будем делать выводы, конечно, будем надеяться, что все мы делаем правильно, то есть команду Буковина мы построим. Ту, которую хотят видеть болельщики. Просто единственное, что хотел пожелать болельщикам, неприятно, когда... После игры, сейчас подберу слово, ну, не это не корректно, это, это, это да, клоуны, да. клоуны, потому что, опять же, я вам говорю, пока в клубе, вот наша работает команда, слово договорные, там, какие-то игры, да. сдачи, забудьте, потому что я хочу единственное попросить тех людей, которые там кричат, вот это, вот там, останьтесь, пожалуйста, дома. Возьмите там, там, что вам надо для храбрости водку, пиво. Сидите, я вас прошу, не, не приходите на, на стадион. Посидите, пусть лучше опять же придут люди. Я не говорю, нам не, нас, нас не надо любить. Если мы заслужили критику, мы свою дозу получим по полной программе. Футболисты от меня, от настоящих болельщиков, а то люди, которые опять же договорные, что-то рассказывают

еще да, раз да, да, говорю, не заслужим не будет, это, да. хлопайте, заслужим ругайте, но опять же, забудьте слово, слово договорные игр. Пока здесь мы футбольный клуб Буковина опять же будет бороться, стараться обыграть команду. Дякую. Ну что, будем? Спасибо, спасибо, спасибо. Катастрофа, катастрофа, катастрофа. Главное забыть о